центральная аллея идет туда дальше нам в ту сторону тут дома какие-то как настроение Хороший. туда идем надо дойти сказали до рельс повернуть от рельс направо и потом двигаться вдоль рельс как так это и есть как ресторан отель а вон и поезд, а, трамвай. Наверняка, вот нам надо за ним. Дошли до рельс. И вот сюда свернули. Какое-то, как всегда, историческое здание. Дворики. В общем, по дворикам полазить нормально можно. Туда что-то идет, сюда. Вот какая-то площадь. Там находится арт-кафе. Да, какой Нептун какой-то, это же Нептун. Да, какой-то Нептун. Экскурсию О, спасибо. спасибо. Там находится арт-кафе, в него мы попадем вечером. Там находится... О, надо же показать путь, а то краивка, краивка. Одно из самых типа популярных мест, в котором мы побываем вечером. Котором побываем вечером. Прикольно. седана. Да? Да. дорогие друзья, кому интересно, вот мы были на площади. Сейчас мы повернули вот сюда. Здесь находится та самая криивка в которой можно прийти и там вам найдут побухать. вечером мы узнаем, что там и как. Что я Нет, ты с собой все. Ну, в общем, вот туда надо идти. Вот так оно выглядит. Опознавательные знаки. Дом номер 14. Вот так вот и вончик обозначил. Тут еще написано «Квитка». А тут написано что? Памятка архитектуры. каменско венецийская Камняница. А, камняница. А вот там вот, непосредственно, краивка